Мыло хозяйственное – настоящий долгожитель, потому что хозяйственное во всех отношениях. Здравствуйте, это программа «Полезный вечер». Коричневые брусочки хозяйственного мыла у большинства из нас ассоциируются с временами тотального дефицита. Однако и сейчас это средство даст фору новинкам бытовой химии. Что там говорить? Хозяйственное мыло при копеечной стоимости – просто незаменимый продукт. Судите сами. Хозяйственное мыло. Простое и знакомое нам с детства. Как незаслуженно забыто оно в эпоху изобилия средств бытовой химии. А зря. Хозяйственное мыло, в отличие от многих других, натуральное, гипоаллергенное, высокощелочное, а значит, хорошо удаляет грязь и обладает антибактериальным эффектом. Итак, возвращаем коричневые бруски в наш дом. Хозяйственное мыло подходит для мытья фруктов и овощей. Да-да, вы не ослышались. Магазинные дары природы часто подвергаются химической обработке, а мыло прекрасно справляется с этими загрязнениями и не приносит вреда здоровью. Мылом можно смазывать порезы, небольшие ранки и царапины. Оно ускоряет заживление и снижает риск инфекций. Смочите ватный диск мылом, смажьте ссадину и оставьте на некоторое время. Избавиться от натоптышей и придать мягкость стопам вновь поможет хозяйственное мыло. Натрите столовую ложку мыла, приготовьте столько же соды. Разведите соду и мыло в 2 литрах горячей воды. Ванночка для ног готова. Затеяли перестановку? Мыло вам в помощь. Чтобы передвинуть тяжелый шкаф или стол, намыльте крышку хозяйственным мылом, установите под мебельную ножку и двигайте все, что нужно, с легкостью. Вот так всего 1 кусочек хозяйственного мыла поможет решить множество бытовых проблем, а также вылечит и подарит красоту.